вне всякого сомнения. Чего тебе искренне желаю? Озон. У тебя что, кроссовок во рту застрял, и шнурки изо рта торчат. Я вроде не пошутил. Барменталя позовешь. Девочки, пригласите Барменталя. Кого пригласить? Есть у меня хороший товарищ Барменталь. Он любит ходить в гости к девочкам. Ага. А где он живет? В Омске. А вы? Тоже? О, так он скоро придет. Угу. Доктор. Хорошо. Доктор, он так и скажет. Доктор Барменталь пришел. Принесет селедки. Ага. Селедки принесет. Войдите селедку. Едите селедку. О, мы ну да, мы любим селедку. Прекрасно. Доктор, дайте им селедки, называется. Доктор, дайте им селедки. Адресок назовете? Конечно. Говорите. Записывайте. Я запомню. Улица Ктябова. -а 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 -а. а -а -а -а. Корпус один. А -а -а -а. а -а -а -а. Ну Что, вообще общежитии а -а -а -а. что ли? А -а -а. 1, квартира 15? А -а -а. Нет. Корпус 1, квартира 15? Да. Доктор, запомнил? Бери селедку и отправляйся. Как зовут? Мы ждем. Зовут как? Ксюша и Яна. Ксюша и Яна? Да. Что ему кроме селедки с собой взять? Бутылочку водки. И все. И все. И все? Да. да Не густо, девчонки. Не густо. Любовь вы ему обещаете? Конечно. За водку и селедку и всего-то. Да. А что еще нормально? Ну, я женщину. не знаю. Как хотите, как хотите. Ну, хорошо. Значит, тогда ждите. Минут через 20, наверное, он у вас будет сейчас такси вызвать. Хорошо, хорошо. Значит, по ждем. поскучится три раза, скажет Барменталь тут. Хорошо, ну, хорошо, мы ждем. Давайте, давайте. До встречи. Трэш. Просто трэш. <с <с краще <реші>, дівок, От вам і дівки і шарикове шантарам. В, в одному обличчі і дівки, і шарикові. Тут навіть не треба щось там шукати особливо. Шарикові дівки. Водка, селедка, барменталь, Все, вперед. вперед, годиться. Ну я в Омск не поїду. Як ви розумієте, до Омску я. До Оргську я не поїду. А були б воно навіть не в Оргску, а в Білгороді. Все, равно, все одно до них би не поїхав. московские баба, ну что тут скажешь? Как-то странно. Выглядит вроде у вас в качестве элемента декора вашей мебели петли для дверей служат. Это так? я на работе. А, это образцы, так сказать, вашей продукции. Я на работе говорю. Это я понял. А это образцы вашей продукции, да? Нет, это... У тебя камера не, не очень я... хорошая. У тебя там э, шеврон какой-то был, да? Да. А какой? Там вот... Ты полицейский, значит? Ну, считай так, да. Или охрана? Криминалист. Криминалист? Ты специалист. И у тебя высшее образование должно быть. Юноша. Я понимаю. Что ты заканчивал? А, нет, я с гражданки пришел. Я у меня вышка в процессе сейчас. Я колледж, только закончил. Сейчас у меня еще два года учиться. А, так ты еще студент, значит. А, вижу, теперь вижу, теперь, теперь вижу все, теперь мне более-менее понятно. Э, скажи мне, студент, у тебя же правоведение специальность будет, да? Еще раз. Ты учишься на специальности правоведения или правоохранная деятельность? Правоохранительная. Mm -hmm. Я учусь на нефтегазовое дело. А как это с криминалистикой связано? Разрешите поинтересоваться? Ну это так, корочка будет, что я не в техни... если что, в А, тебе надо просто любое высшее образование, грубо говоря, для служебного роста. Не всю жизнь сержантом же ходить, правильно? Ну, конечно. В городовые пойду, да? Помнишь, как при царе батюшки, а? как при царе батюшки городовые были? А, -а, -а. Ну смотри. А -а -а. Сейчас у меня вычка закончится и... Получается, я смогу офицерское звание получить. А ты на военной кафедре О. учишься, да? Нет. А как же ты без военной кафедры офицерское звание получишь? Ну там связи. Коррупция, значит. Не-не, почему? Не коррупция. А то ты считаешь, коррупция от кумовства это не коррупция, да? Ну. Ну, сержант, ну разве так можно? Ты начинаешь свою трудовую деятельность в правоохранительных органах и начинаешь ее с кумовства. Ну, разве этому? Так... Что же мы за страну строим? Мы, значит, здесь сапоги кровь мешками проливаем, кровь мешками проливаем, а ты, а ты, а ты, а ты, а ты там кумовством занимаешься? Я чуть по-другому. У нас, у нас в республике по-другому чуть. А это в какой такой республике? Ты как думаешь? Ну, не знаю. Дагестан, например. Ну, рядом. Ингушетия, Чечня. Вот Чечня. Ну да, у вас же там никакого кумовства нет. Кстати, стоят здесь ваши орлы кадыровские э -э, гарнизонами на границе с нашими соседями. Только, только толку с них, как сказала, молока. А вы откуда? Город-герой Белгород. Геро -геро. Знаешь такой город? Город герой. Да. А? У вас есть такая постановка? Вы служили? Да. Я ж тебе говорю, мы тут кровь мешками проливаем, а ты там коррупцию разводишь. Я ничего не развожу. Я остановлюсь специалистом. Какая, какая коррупция? Ну, конечно, какая коррупция? Специалист в нефтегазовой отрасли будет заниматься криминалистом. А, ты будешь, так сказать, разлед, расследовать различные факты э, хищения нефти и газа э, руководством нашей страны, я так подозреваю, да? Там, псечинами. Куда ты делся? Сержант. Сержант. Сержант смылся. Чеченский сержант. Ой...